Всем привет! С вами канал Спортлаб Мариуполь и сегодня у нас обзор Sony MDR 810R. Давайте расскажу все подробно и все вам покажу. Начнем с самого первого. В этих наушниках установлена 40-миллиметровая мембрана, и качество звучания у них по стандарту Hi-Fi для домашнего прослушивания. Еще раз повторюсь, 40-миллиметровыми -мм мембранами и длинноходовой диафрагмой для более глубокого и четкого на звучании низких частот. Технология Reverse. Что это такое? Это та технология, с которой можно осуществлять передачу радиочастот, обеспечивая радиус приема более 100 метров, что довольно-таки неплохо. Также отметим простое подключение при помощи Jack 3.5, то есть это тоже плюс также простая настройка, это автоматическая настройка и выключатель, а также все кабели, необходимые для подключения к телевизору. Идут они в комплекте. И наушники довольно легкие, и их вес всего лишь 220 грамм, но при этом они обеспечивают долгое комфортное ношение благодаря двойному оводу со свободной настройкой и мягкими подушечками-амбушюрами, располагаемые располагающимися вокруг уха. Далее. Длительный срок по службе батареи. При использовании щелчной батареи ААА время работы достигает 28 часов, а при использовании аккумулятора никель-металла гибридного 13 часов. Подробнее вы можете узнать на сайте розетка.com.ua Всем пока!